Окей, приветствую всех собравшихся. Сегодня тема моего доклада будет это операционализация модели машинного обучения с использованием Docker объектов. Всем, кто меня не знает, меня зовут Андрей, я Data Science инженер в компании Smart Business, работаю тут уже около 2 лет. Имею некоторый опыт в создании моделей машинного обучения, а также их операционализации. Итак, прежде чем приступить непосредственно к теме моего доклада и также некоторых примеров демонстрации, хотелось бы начать с процесса создания этих моделей, а именно Team Data Science Process. Как он выглядит, это непосредственно снятие требований с клиента, подготовка данных и модели. Все эти, например, 3 процесса, они выглядят как скрипты, и по факту они не могут служить конечным продуктом для клиента. Потому что большинство клиентов не являются специалистами по машинному обучению или не имеют какого-то бэкграунда в программировании, и для них будет довольно сложно интуитивно пользоваться каким-то скриптом. Именно поэтому необходима операционализация, а именно создание какого-то сервиса, с помощью которого конечный потребитель, именно заказчик, сможет пользоваться нашими моделями. Итак, как я уже говорю, операционализация является критической точкой в Team Data Science Process, и непосредственно она является конечным продуктом команды Data Science и непосредственно машинного обучения. Сама операционализация включает несколько пунктов, а именно непосредственно операционализация модели. Это сервис, который будет следить за метриками нашей модели, а также будет их куда-то записывать. Сервис, который будет перетренировать нашу модель и обновлять ее. Также непосредственно какой-то сервис, который будет следить за работоспособностью нашего сервиса. Все это включает в себя в процесс операционализации или деплоймента на этапе, на графике Team Data Science Process. Сегодня более детально я расскажу именно о том, как операционализировать саму модель и как может выглядеть конечный веб-сервис для нашего клиента. Итак, непосредственно операционализация. Как она может выглядеть? Это может быть веб-сайт, который будет выводить какие-то результаты нашей модели. Это может быть спредшит в Excel, который может подключаться к каким-то external ресурсам, которые будут хранить в себе результаты нашей модели. Это может быть дашборд на примере Power BI, ClickView, ClickSense или, например, Shiny дашбордов. Это может быть какой-то целый бизнес-аппликейшн или backend application. Сегодня более детально мы рассмотрим 3 примера операционализации. Это непосредственно операционализация дашборда. Как я уже говорил, это будет Shiny и с помощью Shiny AR. Это будет также 2 веб-сервиса на примере R и библиотеки Plumber, а также его аналога в Python это Flask. Перед тем, как приступить к демонстрациям, также хотел немножко рассказать о сервисах, которые мы будем использовать в облачном сервисе Azure. Таких есть 3. Это Azure Container Registry, это непосредственно наше хранилище наших имиджей в облаке, вообще в Azure. Azure Container Instance – это самый простой, так сказать, объект, в котором проще всего запустить наш объект и сделать его каким-то веб-сервисом, а также Kubernetes сервис, который является сервисом для оркестрации нескольких контейнеров. Его сегодня, к сожалению, не будет, но в общем, чтобы вы понимали, что также можно, в Azure также есть Kubernetes сервис, который позволяет оркестрировать несколько контейнеров одновременно. Итак, для того, чтобы создать самые простые решения с помощью контейнера, есть ряд команд, которые нам сегодня помогут это сделать. Итак, для того, чтобы создать непосредственно контейнер, его нужно сбилдить. Для этого служит команда Docker Build.
Потом, когда мы его забилдили, нам необходимо сбросить его в какое-то хранилище, чтобы, например, он у нас не хранился локально. Это можно сделать как напрямую, сбросить его в Azure, сразу же в контейнер registry, но я также покажу сегодня пример, как можно его скинуть в Docker Hub, или же, а также в последующем забрать оттуда его из Azure. Вот. После того, как у нас непосредственно контейнер уже оказался в Docker Hub, следующие команды import to ACR поможет нам скопировать этот образ из Docker Hub непосредственно в контейнер registry. И следующая команда, которая деплоит в Azure Container Instance, она непосредственно развернет контейнер instance и запустит веб-сервис. Вот. В командах, которые здесь отображены, есть только несколько базовых переменных, которые необходимо указать при билде имиджа, при загрузке его в Docker Hub или непосредственно копировании его из Docker Hub или развертывании контейнера. Вот, например, при импорте из Docker Hub в контейнер registry мы можем его копировать из какого-то закрытого репозитория, и для этого необходимо будет еще авторизацию пройти. Или, например, при развертывании контейнер-инстанции в Azure мы также можем более детально указать, что это будет за машина, то есть это будет CPU или GPU машина, где она будет находиться, какая операционная система там будет стоять и много других функций, которые можно использовать в контейнер-инстансе. Так, вот это по сути ряд базовых функций, команд, которые помогут нам очень быстро и просто создать самый простой веб-сервис или не только веб-сервис, а, например, даже операционализировать дашборд с нашими ML-моделями. Вот. Первый пример это будет Shiny Dashboard. Здесь на самом деле никакого ML не будет, и в моем примере мы рассмотрим самый простой пример, в котором там будет просто построение гистограммы. Но по факту в Shiny Dashboard мы также можем подключить наши модели, которые будет отскориваться в реал-тайме и выводить непосредственно какой-то результат на экран, результат нашей модели. Вот. В принципе, сам Shiny Application состоит из двух важных компонентов, которые создаются в ARE и в RStudio. Это два R-скрипта, который называется User Interface, в котором мы наполняем вообще весь интерфейс нашего дашборда, и серверная часть, которая включает в себя какие-то расчеты, возможно, подгрузку или скоринг модели нашей, и, возможно, какие-то еще операции с данными. Вот. Так, перейдем к первому демо и продемонстрирую я это более детально. Так, как я уже говорил, наш application состоит из двух скриптов. Это user interface и сервер. Вот. Более детально, конечно же, в Shiny Dashboard я не буду углубляться, как его делать. Самое главное, просто я показываю, что в user интерфейсе у нас описывается наш интерфейс, а в серверной части это просто, например, функция по построению графика. Вот. Прежде чем запустить его в контейнере, покажу, как он будет, что его можно на самом деле запустить локально. И это будет выглядеть как-то вот так. То есть мы хотим построить какую-то гистограмму с каким-то количеством графика на нем. Вот. Как видите, в RStudio есть возможность запустить его посредством самой RStudio, но также мы можем открыть этот дашборд в браузере. То есть наша цель — открыть его в браузере. И вот видите, с помощью обычного браузера мы можем тоже открывать дашборд. Наша же конечная цель в том состоит, что если у нас, например, в этом Shiny дашборде есть какие-то модели или какие-то еще аналитические расчеты, и мы хотим его пошерить с большим количеством людей, которые могут в режиме реального времени им пользоваться, надо где-то это все хостить. Для этого мы можем, например, использовать докеры. Вот, как же это сделать? В первую очередь необходимо создать докер-файл, который непосредственно будет
выполнять роль инструкции для докера, которая будет создавать образ с нашим application, а также некоторыми дополнительными файлами, которые будет запускать непосредственно сам Shiny на нашем Linux сервере. Вот. Для примера покажу, как выглядит докер-файл, чтобы понимали просто общую его структуру. Сам докер-файл мы билдить не будем, потому что он занимает это определенное время. Я уже покажу готовые решения. То есть основной это ряд команд, которые наполняют наш имидж и впоследствии запускают наш дашборд. Вот. После того, как мы сбилдим наш объект, нам необходимо его загрузить на Docker Hub. Загрузив его на Docker Hub, мы можем увидеть, что вот у нас есть на Docker Hub хранится наш имидж. Вот. Но проблема в том, что этот имидж еще нужно как-то запустить. Вот. Для того, чтобы его запустить, мы сделаем контейнер instance в Azure, который будет выполнять роль хостинга для нашего имиджа. Вот. То есть мы его зараним, я его останавливал до этого. И сейчас покажу, что по сути мы можем открыть тот же дашборд, но он уже будет доступен для людей извне. Так, одну минуту. Да, пока запускается дашборд, в принципе, мы можем посмотреть вообще историю о том, когда запускался, останавливался дашборд или, возможно, он мог закрашиться. В Properties мы можем увидеть характеристики нашего контейнер инстанса, то есть мы видим, что у него есть всего это одноядерная какая-то машина с 2 гигабайтами оперативки, например, и в нем открыт 80-й порт, через который непосредственно мы будем стучаться к нашему дашборду. Также, если мы ведем какое-то логирование, то да, вот после запуска нашего контейнера инстанса мы непосредственно сможем увидеть какие-то real-time логи, которые будут показывать то, на каком там этапе там происходит скоринг или вообще как отрабатывает наш имидж. И также можно даже подключиться непосредственно к этому контейнеру и посмотреть вообще, из чего состоит как бы этот контейнер, то есть увидеть непосредственно папку с 2 файлами юзер-интерфейса и сервера, а также еще 2 вспомогательных файла с конфигами и с файлом, который помогает нам запустить Shiny Dashboard. Вот. Да, сейчас вот запускается наш контейнер инстанс. Да. И скопировав глобальный IP-адрес, мы получаем тот же дашборд, только который теперь у нас хостится в Azure. Вот. То есть, как я уже и сказал, это может быть как простая какая-то аналитика с обыкновенными там графиками и дашбордами, так это может служить, Shiny может хранить в себе какие-то модели и отскоривать их в режиме реального времени и выводить для конечного потребителя этой модели какой-то результат, который он уже может использовать в своей работе. Вот. Первое демо, в принципе, закончилось. Перейдем ко второму. Второе демо, оно будет о веб-сервисе, который мы сможем создать с помощью ARA, а также Plumber. Plumber — это такая себе библиотека наподобие Flask в Python, которая позволяет создать API. Вот. Основная его суть в том, что мы создаем какую-то функцию в R-скрипте, которая там может подгружать себе в какую-то модель. Также с помощью специальных символов мы описываем наш API, и после чего делаем контейнер, который будет запускать эту функцию при обращении извне с помощью API. Вот. Перейдем ближе к демо, и я покажу, как все это делать.
Да, как я уже и говорю, для того, чтобы создать веб-сервис с помощью ARA и Plumber, нам необходим вот такого рода скрипт, который, например, нам описывает нашу функцию. Эта функция – это отскоривать какую-то нашу модель, построенную на основе деревьев решений. То есть мы заранее предобучили модель и сохранили ее образ. Вот. Также необходимо указать библиотеки, которые будут вызываться для скоринга нашей модели. И непосредственно функция, которая будет на вход принимать какие-то данные и выдавать результат. На примере мы можем сейчас, я сейчас могу показать вам, как это будет работать локально. Вот. Как это будет выглядеть локально. То есть с помощью библиотеки Plumber мы запускаем вот файл с функцией, которую мы создали заранее. Вот. И запускаем непосредственно наш сервис. Как видим, сервис запустился на localhost, как я и просил, в порте 8000. Вот. И в принципе я могу его локально скорить. Сейчас покажу пример. Да, в этом окружении я, конечно же, уже не могу, потому что оно занято непосредственно хостингом нашего сервиса. Поэтому я просто запущу другое окно с RStudio и смогу отскорить там нашу модель. То есть мы сделаем посредством обычного типа запроса. И вот она нам выдала результат какой-то нашей модели абстрактный. Вот. То есть, в принципе, если мы там работаем локально и там нам, может, надо какой-то веб-сервис, который бы там висел где-то у нас на бэкэнде, то мы бы могли его на ноутбуке запускать. Но наша цель это где-то захостить и работать с этим как с полноценным сервисом, который может обслуживать какие-то программы или какой-то веб-сайт или непосредственно что-то еще. Вот. Как это сделать? Тоже будем делать Docker-файл. Вот. Посредством Docker-файла мы пишем процедуру, которая будет создавать наш образ. Вот. То есть мы попросим просто установить R, установить кару библиотеки, две минимальные, которые нам необходимо, скопировать туда нашу модель, а также нашу функцию, и после этого запустить ее так же, как я это делал в R. И все, и наш, в принципе, веб-сервис будет готов, он будет крутиться. Этот пример является самым простым. В принципе, мы можем более детально также там описать установку каких-то библиотек, которые там не ставятся из источников открытых. То есть мы можем их собирать библиотеки из Git, мы можем собирать их из каких-то там исходников. Также мы можем более детально устанавливать какие-то драйвера. Например, мы можем из этого веб-сервиса забирать данные не посредством API-запроса, в котором будет нам приходить наши входящие данные на модель, мы можем их забирать непосредственно из какой-то базы данных. Для этого, возможно, нам будет дополнительно ставить какие-то драйвера. Все это описывается в Docker-файле, и он собирает весь образ, который впоследствии будет работать. Вот. После того, как готов Docker-файл, мы его билдим, и я также его скинул в Docker Hub. Вот он у меня там, да, Plumber называется. Вот. После этого мы с посредствами команд, которые я описывал ранее в презентации, создаем контейнер instance и запускаем его. Тоже некоторое время там сейчас на его запуск. И после этого покажу, как можем консамптить данный сервис. То есть, в принципе, мы будем отправлять ему такой же запрос, только уже вместо localhost это будет указан IP-адрес непосредственно на хоста, где будет лежать наш сервис, вот, и получать, в принципе, от него ответ. Также, как и в предыдущем
примере мы сможем видеть логи, а также сможем там подредактировать, возможно, какие-то файлы, которые у нас находятся в данном имидже. Но что самое интересное, данные корректировки будут работать только до того, как работает сам контейнер инстанс. Если мы его застопим и опять запустим, то все настройки собьются, поэтому желательно все же изначально делать имидж с теми параметрами, которые мы хотим, и не редактировать их уже во время того, как он запустился в инстансе. Вот. Также, в принципе, командная строка, которая здесь доступна, довольно удобна для какого-то дебагинга кода. Вот, я на самом деле несколько раз сам с этим встречался, когда необходимо там продебажить код, и если вдруг там запустился локально, но не запустился в облаке, то в принципе командная строка здесь очень даже полезная. Итак, уже контейнер инстанс запустился. Вот, непосредственно мы можем видеть какие-то минимальные логи, то есть там запустился R и отработал вот наш скрипт с тем, чтобы запустить наш веб-сервис с помощью Plumber. Вот. Да, копируем IP-адрес нашего хостинга. Вот. И вставили его. То есть, как видим, сервис отработал прям очень шустро. Конечно же, это связано с тем, что там очень простая модель лежит, но на моей практике и с более сложными объектами сервис имеет очень хорошее время отклика и для реал-тайма подходит прям очень хорошо. Вот. Также мы можем, если вот немножко подождать, потом увидеть то, как загружается, насколько сильно загружается CPU нашего контейнера, насколько много оперативной памяти используется. И вообще есть еще вот там дополнительные метрики, которые мы там можем себе набросать и отслеживать там количество запросов, чтобы понимать, насколько работоспособный наш веб-сервис. И также когда экзекьютится наш веб-сервис, как я и говорил, мы можем более детально прописать логирование и видеть, что какой-то запрос прошел, какой-то нет, и на каком этапе он мог там, например, сломаться и не отработать. Вот. То есть, в принципе, как видите, с помощью R и Plumber можно создать довольно неплохой и работоспособный веб-сервис. Теперь непосредственно демонстрация того, что можно сделать с помощью Python и Flask. В принципе, как по мне, это практически тот же функционал, что я только что показал в Vare, только с помощью Python. Вот для того, чтобы запустить вот Flask в контейнере, для моего демо потребуется там буквально 3 питоновских файла. Первый — это файл, который будет создавать для меня модель, но он, в принципе, не будет входить в наш контейнер, потому что модель мы просто предобучим, сохраним ее с помощью сериализатора, вот, и так же, как и в Vare, потом будем ее подгружать во время скоринга. Также сервер Py — это непосредственно уже наше Flask-приложение, а также request.py, который также файлик, он не войдет в наш контейнер image. Это всего-навсего мы будем вот его использовать для того, чтобы консамптить наш веб-сервис. Вот. Перейдем к демо. Так, наше демо на Flask. Итак, с Flask для меня оказалось все немножко сложнее, чем с R, потому что, в принципе, когда мы запускаем Plumber приложение, по сути запускается R или, там, например, RStudio, если мы ее установим. С Python все немножко сложнее, потому что Python, необходимо указывать environment, в котором это все будет происходить. Именно поэтому мы не можем
так же, как и в ARE, сказать, что просто заэкзекьють нам вот этот вот скрипт. Нужно указать также, где он будет экзекьютиться или в каком environment. Именно для этого создается еще один дополнительный SH скрипт, в котором будет указываться, что мы хотим его запустить, этот скрипт, в каком-то environment. Вот. Также давайте вот перейдем непосредственно к докер-файлу. И я покажу еще некоторые тонкости того, как это работает на Python. Вот, то есть мы там собираем наш образ, и также мы должны установить какие-то библиотеки. Вот. В принципе, это можно сделать, как и в ARE, при помощи такой же команды, какие библиотеки я хочу установить, то есть там Python, pip install и вот пошли библиотеки. Но также мы можем указать файл, в котором будет ряд библиотек, которые мы хотим указать, чтобы не загромождать наш скрипт. В принципе, то же самое можно сделать и в ARE, то есть мы можем создать отдельный, например, тот же R-скрипт, который будем экзекьютить, и он будет ставить нам наши дополнительные библиотеки. Вот. Создав непосредственно нашу модель, сериализировав ее, создаем наше Flask-приложение, которое будет выглядеть вот как-то, одну секундочку, как-то вот так. Куда она пропала? Да. Которая выглядит как-то вот так. То есть, как я и говорил, нужно будет указать, что мы хотим запускать его в environment, который, например, у нас называется Python. Вот. Но если у вас там как-то environment будет по-другому называться, то мы можем указать конкретный environment, в котором он будет запускаться. И импортим библиотеки, которые нам необходимы. Дальше идет более там детальная там структура для Flask. Потом подгружаем нашу модель, делаем какие-то там операции с данными, и вот непосредственно так же, как и в ARE, это функция, которая нам непосредственно забирает данные из запроса и отскоривает нашу модель. А также в конце, как и в ARE, у нас необходимо сказать, где же будет запускаться это приложение, там на каком-то хосте, и вот непосредственно так. Вот, создав непосредственно эти все файлы, мы делаем наш Docker image. Так же, как и в предыдущем примере, мы импортим его в Docker Hub. Вот у нас есть Flask приложение, после чего забираем его в контейнер instance. Да, раз уже это последний пример, тогда покажу сразу же все. То есть это непосредственно такой веб-сервис, который хранит все наши имиджи. Можем видеть, сколько там занимает места сейчас у нас наши имиджи, сколько нам всего доступно, а также с помощью репозитория посмотреть наши два репозитория. Я создал два репозитория, один отдельно под Shiny, в котором на примере хранится наш один имидж Shiny App, а также веб-сервис, в котором хранится два наших имиджа. Один это при помощи ARE Plumber, и второй это Flask. Вот. То есть, в принципе, там можно свою структуру ввести, кто как хочет хранить имиджи. И, в принципе, этот сервис в основном консамтится за хранение, так же, как и практически как любой storage, он забирает деньги только за хранение ваших объектов. Вот. После чего при помощи команды, которую я уже показывал, деплоим container instance. Вот, тоже его запустим, был установлен. Все то же самое, он запускается, можем видеть метрики того, как он отрабатывает, можем видеть логирование, если оно у вас настроено. Вот, пока он запускается, в принципе, также могу сказать то, что данный контейнер был собран вот, буквально самой простой моделью, построенной на scikit-learn, но если у нас есть более сложные какие-то модели, например, для image recognition, то, в принципе, можно собрать и GPU-шный контейнер, там будет, конечно, все немножко сложнее, то есть нужно установить необходимые нам драйвера, необходимо посмотреть, чтобы все библиотеки работали в связке друг с другом, не было никаких конфликтов между собой, и мы можем, как я уже говорил, развернуть инстанс на GPU контейнер, и который также будет консамтиться и отрабатывать довольно шустро. То есть, как я уже
мои примеры являются довольно простыми, но, в принципе, как я уже и говорил, можно делать намного сложнее вещи, и они будут довольно быстро и хорошо работать. Так, ждем, пока запустится наш контейнер. Да, пока он запускается, покажу, как Flask может также работать, в принципе, локально. То есть для того, чтобы он сработал локально, нам необходимо зайти в командную строку. Да, сначала перейдем на репозиторий, где мы хотим запустить это все. Вот. И можем запустить просто так же, как и в Aria, наш веб-сервис. Так, одну секунду. Все, мы запустили наш веб-сервис. И вот посредством, например, Jupyter ноутбука я вам могу показать, что мы можем консамптить наш сервис, даже если он находится локально. Да, одну секунду, запустится сейчас Jupyter ноутбук. То есть для того, чтобы ускорить нашу модель, мы просто импортим библиотеку request, вот, указываем, что мы хотим обращаться к нашему веб-сервису с локального хоста, и тоже тот же, там, например, 5000 порт. Вот. Вот для себя я также просто вывожу, что вот мы конкретно стучимся туда, куда надо. И наша модель — это там классификатор ирисов на всем известном датасете. То есть мы ему посылаем какие-то данные, и он нам возвращает, к какому классу относится тот или иной цветок. То есть видим, что в принципе локально можно так же, как и с Plumber работать. Все очень просто, все очень быстро работает. Вот. Но наша все-таки цель сделать это на примере микросервиса, который будет висеть где-то в облаке. И вот он уже запустился. То есть мы тоже копируем IP-адрес, по которому находится наш контейнер инстанс. В принципе, также можно сделать, насколько я знаю, DNS name, которая будет уникальна, и не надо будет, например, там, после каких-то перезагрузок нашего веб-сервиса там, обновлять IP-адрес. То есть посредством уникального DNS name мы можем обращаться к нашему контейнер инстансу. Вот. Так, скопировав адрес. Заменяем. То есть видим, что мы уже поменяли. И видим, что в принципе это, оно тоже ускорилось. Давайте просто для примера, я не знаю, там поменяем как-то, чтобы было видно, что это действительно. Все же тот же цветок. Ладно. Равно. Вот видите, то есть мы можем также консамптить наш сервис, который висит в облаке. Вот, тоже отрабатывает очень быстро и очень шустро, и в принципе, как я уже говорю, модели любой сложности, просто выбирайте себе необходимый размер вашего контейнера, и он, в принципе, будет довольно хорошо и стабильно работать. Вот, уже там начали какие-то логи выводиться, не логи, а метрики по тому, как используются ресурсы нашего контейнера. Как-то так. В принципе, у меня все. Единственное, что хотел еще добавить, это показать какие-то полезные ссылки, которые могут быть полезны для людей, которые захотят это попробовать. Это непосредственно документация на сервисы, которые я вам сегодня показывал, документация на Plumber, в котором есть множество примеров, как простых, так и более сложных, документация на Flask, а также документация на Docker, которые покажут вам, как создать контейнер image, как создать какой-то веб-сервис, и просто начиная от простых к сложным, задеплоить их в облаке, например, в Ажуре. На этом все. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, задавайте. У нас тоже нет вопросов, да? Поэтому спасибо. Спасибо большое. Да.